Так, друзья мои, наконец-то все со стенда разошлись, и я могу рассказать. Сегодня первый день работы выставки MosBuild. Масштабы поражают. 3 павильона. От дизайна маленьких помещений до масштабов городской среды. Отдельно, конечно, просто я кайфую сегодня от спикеров, которые собрались на этой площадке. Индустрия соскучилась по живому общению, и организаторы постарались собрать всех профессионалов нашей отрасли с их огромным опытом, которым они с радостью делятся с нами, друзья мои. Так что здесь мы набрали для вас огромное количество новых идей. У нас огромное количество лайфхаков для реализации. Так что от вас заявки и какие-то там задумки, а от нас новые масштабные проекты.